Душно в комнате. Освежить атмосферу, создав движение воздушного потока, поможет умная розетка Redmond, управляемая дистанционно со смартфоном программой Ready for Sky. Все очень просто. Подключаем вентилятор через умную розетку Redmond к электросети. Запускаем на смартфоне программу Ready for Sky и управляем дистанционно включением-выключением вентилятора. Свежая атмосфера. Спасибо умной розетке Redmond.